Дружи мои славяне, сижу у своего огня, на улице дождь идет, вон пасмурно, 18 градусов. Ходил, справлял петушка с курочками, да собачку выпустил побегать, давно не бегал. Положил вон маленькие такие дощечки, сантиметров по 30, вон. Пусть тепло мне дают. Я сижу и радуюсь, да и коленки грею, бо что-то весь замерз, старческое. По Ютубу выложил, и сейчас буду еще вон там заготовка выкладывать информацию о том, что блогеры, один раз испытав какой-то метод на пчелах, сразу рекомендуют его для всех как эффективный способ ведения пчел. Так что на Ютубе смотрите, там я расскажу, как я делаю для того, чтобы получился какой-то анализ и для того, чтобы выложить в интернет для действия. Пока-пока, до побачення.